Привет! Я решил разобраться, что же происходит на рынке недвижимости, потому что получаем много вопросов. И, взяв интервью у Игоря и Ларисы, понял, что есть фирма «Толеранс», которая расположена, вот не могу не показать, очень красивый вид на горы, сзади меня море, расположена недалеко от парка Матрешек. И решил отправиться пообщаться с директором компании Сергеем Волченковым, которого неоднократно упоминал Игорь и Лариса, как, кстати, вот «Толеранс», 15 лет они работают, не маленький срок. И Игорь и Лариса очень лестно отзывались. Я решил провести небольшое журналистское расследование, созвонился с Сергеем Волченковым, договорился о встрече. Пока не говорил, что буду снимать. Думаю, что мне разрешат. В любом случае, даже если не разрешат снимать, я потом вам всю информацию, которую добуду, расскажу. Что я знаю? Я знаю, что 10 лет назад сделали сделку Игорь и Лариса, и остались довольны. До сих пор вспоминают Сережу добрым словом. Вот как они его любовно называют, Сереженька. Вот интересно познакомиться с этим человеком лично. Вот заходим в такой вот лифт. Вот. Сейчас я нажму на этаж. Вроде бы нормально выгляжу. Угу. Готов к съемкам. Я попробую выяснить, что за фирма. Я воспользовался общедоступной информацией на сайте, записал все и проверим, так ли это или нет. Правильно ли все там написано и почему эта компания лидер. Так, вот не успеваю выйти, как вижу, уже 10 лет, хотя им уже 15, видать, старая табличка, но ничего. Вот. Так, сейчас посмотрим, ждут ли меня здесь. Ага, есть контакт, звонок я слышу, легкий мандраж, как меня встретят, позволят ли снимать, потому что не все, конечно, готовы сниматься на камеру. Мераба, «Толеранс», ага, Сергей Волченков, ага. Так, я как мог сказал, сейчас посмотрим, что здесь происходит, пока никого нет. Здравствуйте. Сергей? Да. Здравствуйте, Назар. Назар. Да. Вы не против, буду снимать? Давайте. Я видел вас на ютубе, да, Назар? Сейчас, да, это я. Я хотел задать несколько вопросов, пообщаться, если вы не против. Конечно, пожалуйста. Давайте тогда пройдем в комнату для переговоров. Спасибо. Проходите, пожалуйста. Очень у вас уютный офис, спасибо, что пригласили. Мы очень рады. Добро пожаловать. И за чай тоже большое спасибо, турецкий. Традиционный, да. По турецкому обычаю всегда, когда ведутся какие-то разговоры, подают чай и пьют чай почти постоянно весь разговор. Сергей, я хотел бы сказать, почему я вам позвонил и почему я напросился к вам на встречу. Дело в том, что я веду свой канал в Ютубе и освещаю для зрителей все вопросы касаемо жизни и отдыха в Турции. И столкнулся с вопросом о недвижимости, он очень многих беспокоит. И я не все нюансы знаю, поэтому я попросил друзей, чтобы мне просветили ответы на те вопросы, которые задаются. Меня познакомили с хорошими очень людьми, Игорь и Лариса, и они оказались вашими клиентами. Да. Я у них... Наши клиенты, Это вы помните их, да? Да, я помню. Семья, замечательная семья, по-моему, врач, он, если я не ошибаюсь. Да, абсолютно верно. Врач, да. сейчас помню. Вот. И они мне рассказали очень много нюансов, которых я не знал по поводу недвижимости, и впервые я узнал о вашей фирме. Когда я начал узнавать о вашей фирме, я понял, что вам можно задать те вопросы, о которых я не знаю, и которые интересны зрителям. Поэтому вот я и напросился к вам, чтобы поспрашивать вас, узнать и донести всем тем, кто интересуется, если можно. Конечно, мы будем рады ответить на все вопросы, потому что действительно мы
рады будем донести то, что мы знаем, до тех людей, кому это интересно. Поэтому рады будем с вами пообщаться и максимально подробно и профессионально постараться ответить на все ваши вопросы. Сергей, я знаю, что в вашей компании 15 лет, Верно. что у вас большой дружный коллектив и что у вас есть партнер, турецкий подданный, с которым вы давным-давно работаете. Начинали вы еще с маленькой компании и потихоньку, полегоньку, без каких-то супер вливаний со стороны добились вот лидирующих позиций. Вот расскажите в двух словах, если можно, о компании, о людях, которые ее составляют. Да, это, конечно, очень важный вопрос, потому что люди, как нам кажется, это самая главная составляющая любой фирмы или компании. Компания «Толеранс» была создана, как вы знаете, 15 лет назад. Она была создана моим партнером, господином Йылдырым Өзденом, была создана в Алании, и уже прошло 15 лет. И это была компания, которая тогда еще совершала первые сделки с иностранными клиентами в той области и с русскоговорящими клиентами, даже до того момента, как им было официально разрешено что-то покупать. И вот уже 12 лет мы работаем вместе, офис в Анталии открывали вместе, я обязательно сегодня познакомлю вас с ним. Спасибо, да, хотелось бы. И у нас есть еще один наш также партнер, это Владимир, с которым мы работали в России, он был директором нашего офиса в Москве, наверное, лет 6-7 назад мы его знаем, то есть вот такая команда из, назовем так, из 3 человек, которые разделяют общее видение дела, разделяют принцип того, как надо вести бизнес, как нужно работать в сфере, непростой сфере недвижимости, то есть разделяют именно принципы честности, порядочности, профессионального ведения дела. Поэтому мы вместе. Вот вы сказали сакраментальные слова честности и порядочности. Именно это-то и составляло, открою секрет, составляло проблему мне найти ту фирму, с которой бы действительно по-настоящему хотелось бы хотя бы просто общаться. Очень много жуликов, прохиндеев, назову вот так, не бровь, а в глаз, людей, которые хотят развести и кинуть. К сожалению, потому что я сам столкнулся с такой проблемой, когда переехал сюда, что как минимум 2-3 компании, к которым я обратился, очень как-то некрасиво со мной поступили, и я понял, что это скорее правило, чем исключение из правил. И пока я вот нашел такую фирму по отзывам, как ваша, с которой могу обратиться с вопросами, прошло немало времени. И еще один нюанс, Сергей, я сам был удивлен, что, оказывается, я-то с вами заочно уже знаком достаточно долго, я, оказывается, живу в апартаментах, которыми ваша фирма управляет. В каких апартаментах? Мельда Палас. Мельда Палас. Да. Ну, это действительно наши апартаменты. Так повезло. Вот, Да, мне очень нравится там и коллектив, и сервис, и вообще вот, дух мне очень импонирует, что нету каких-то там склок, ругани, большое количество опций, которых нету у других, и они стоят незаоблачные деньги. Но это отдельная история, не хотелось бы, чтобы это подумали, что это там реклама. Да. Все по-честному, друзья. Я вот обещаю, что от начала до конца всех наших разговоров будет все по-честному, без всяких там двойных подвохов и так далее. Сергей, если можно, перейду к вопросам. Значит, на сайте написано 25 пунктов, почему именно ваша фирма, а не какая-либо другая. Вот я эти 25 пунктов выписал и сейчас вам их буду задавать. Если можно в 2 словах, потому что очень много вопросов и не хотелось бы вас тоже отвлекать. Они были навеяны действительно многими годами работы, когда-то мы их писали, собирали воедино, и я буду рад кратко ответить на эти вопросы. Так, значит, начнем. Надежность и профессионализм, первый пункт. Да, хороший пункт. Надежность и профессионализм. Почему мы поставили его именно первым? Потому что в недвижимости действительно надежность и профессионализм самые главные точки. Потому что человек, покупая недвижимость или хотят купить недвижимость, он оперирует большими деньгами, большими вложениями. И прежде всего для него важно найти надежную компанию или надежного человека, которому он может доверить свою покупку. Это то, что касается надежности. То, что касается профессионализма, профессионализм, конечно, сформируется не за день, не за 2, не за месяц, а вот за эти длительное время, за 15 лет мы проходили все, начиная от очень
Первых времен, когда было это очень сложно оформлять недвижимость для иностранцев, для русских, иногда все эти дела длились до года, больше года. То есть мы знаем это все, начиная от А до Я, и поэтому можем предложить своим клиентам действительно надежный и профессионализм в нашем роде деятельности, в риэлторстве. Кстати, у вас здесь написано 10 лет, 10 а вам уже лет, 15. Да, если вы обратите внимание, у нас в офисе также 10 лет, потому что мы переезжали сюда, когда нам было 10 лет. Многие спрашивают, почему там 10 лет, мы думаем, может нам это менять или нет, а с другой стороны думаю, мы переезжали сюда, нам было 10 лет, пока это остается именно так. Может быть, когда нам будет 20, мы это поменяем, посмотрим. Спасибо. Следующий вопрос. Законность и уверенность. Да, законность и уверенность. Здесь, конечно, нужно четко понимать все процедуры, все законодательные акты, связанные с иностранцами, связанные с тем, как они могут покупать недвижимость и как они могут оформлять недвижимость непосредственно. То есть мы знаем все эти законодательные акты. Зачастую мы выполняем роль юристов. Многие юристы и адвокаты обращаются к нам, потому что не знают определенных тонкостей, которые есть в этом бизнесе. И зная все законодательные акты, даже более того, зная это не по книжке, не по бумажке, а общаясь с этим каждый день производя продажи, сделки, да, мы знаем это как бы на личном опыте, практично, что, как вы понимаете, самое главное. Следующий пункт, третий, самый большой выбор, написано у вас на сайте. Верно, верно. Да, действительно, мы можем предложить нашим клиентам самый большой выбор. Почему? Потому что, опять, за 15 лет нашей работы сформировался очень большой круг застройщиков, которые знают нас, владельцев недвижимости, которые знают нас. И если раньше нам нужно было искать объекты, приходить, брать их в нашу базу, то теперь мы выбираем объекты, потому что все приходят к нам, приносят свои объекты, как крупнейшие застройщики, так и люди, которые хотят продать вторичное жилье, либо свое жилье. И поэтому действительно у нас очень большая база. У нас очень большая база, зачастую мы даже не успеваем иногда выкладывать это на сайт, но мы обладаем этой базой, которая меняется периодически каждый день, и можем предложить нашим клиентам именно самую последнюю информацию о рынке, когда они попадают сюда, когда они попадают в наш офис. Ну, этому я легко верю, но следующий пункт я ставлю под сомнение, вот объясните мне, потому что все вот именно так вот говорят, что послушай, друг, у нас самая лучшая цена, вот как на рынке. Да. Вот у вас следующий пункт так и написано, что гарантия лучше цены. Да. Почему? Это важный пункт, о котором хочется сказать более подробно. Почему? Потому что в чем на самом деле заключается работа профессионального риэлтора, если вы меня спросите, да? Многие люди спрашивают, а зачем я буду идти к риэлтору, платить ему какие-то личные деньги, я лучше пойду найду застройщика сам или с хозяином договорюсь сам. И вот здесь вступает в дело именно принцип, если риэлтор ваш или ваше агентство профессионал, то она знает все о рынке, она знает ситуацию с каждым конкретным застройщиком, у кого есть необходимость продать объект, у кого есть необходимость в деньгах, что стоит конкретно на рынок. То есть приходя, допустим, клиент из-за рубежа и попадая к застройщику, он выдает ему стандартную прайсовую цену, потому что он тоже хочет больше заработать. Да? Человек не может знать, а сколько это стоит вокруг. То есть он не может за день, за неделю, даже за 10 дней человек не соберет ту информацию, которую мы владеем за 15 лет. И в результате он может купить у того же застройщика гораздо дороже, чем можем предложить мы. Потому что мы знаем, объекты по какой цене продаются вокруг, и мы знаем, какие скидки может дать этот застройщик. И второе, конечно, мы обладаем особыми условиями, так как мы продаем сотни объектов, и условия, которые дают застройщики и владельцы недвижимости для нас, они отличаются от условий, которые они могут дать просто человеку с улицы или кому-то другому. Поэтому мы действительно можем с уверенностью сказать, что мы гарантируем нашим клиентам действительно лучшую цену. Еще почему? Потому что мы не рассчитываем на однодневную работу. Мы хотим, чтобы люди через год, через 2, через 3, через 10 лет действительно рекомендовали именно нас. А это будет возможно только когда завтра, купаясь в бассейне со своими соседями, они спросят, а за сколько ты купил? Так, за это, а я за это. Слушай, класс, да, Толеранс действительно нам дал лучшую цену. И тогда они посоветуют нам своим друзьям, придут к нам еще раз, и тогда у фирмы будет та репутация, которая должна быть профессионального агентства. Поэтому действительно гарантию лучшей цены мы дадим, потому что мы
зарабатывая, конечно, свой процент, мы до последнего бьемся за интересы клиентов. Для чего? Чтобы дать ему лучшую цену и получить не просто материальное удовольствие, а и моральное удовольствие от того, что мы действительно, опять же, сделали качественную, хорошую сделку и для своего человека, для клиента. А еще у вас на сайте написано, что наши клиенты становятся нашими друзьями. И вот поэтому они становятся нашими друзьями. Я понимаю То есть концепцию. Вот Игорь и Лариса, если я не ошибаюсь, с которыми вы общались, наверное, они 9-10 лет как наши клиенты, если я не ошибаюсь. Да, именно. Поверьте мне, вам будет очень тяжело найти кого-то даже через 2 года, который скажет хорошо о своем риэлторе. Почему? Потому что проходит год, и он знает, слушай, а меня просто там, грубо говоря, накололи, да, или там продали это втридорого, да. А когда он видит, что ему продали это качественно, что его потом он купил это по лучшей цене, зачастую лучше, чем соседи, он получил качественный сервис, он потом это может рекомендовать. И поэтому действительно наши клиенты становятся нашими друзьями. Зачастую они приходят к нам в офис по разным делам. Им надо купить машину, им надо получить вид на жительство, им надо просто пообщаться, им надо просто спросить совета. И это та атмосфера, которую мы ценим, и это та атмосфера, которая дает нам удовольствие от нашей работы, потому что иначе нет смысла просто заниматься какой-то деятельностью. И поэтому действительно наши клиенты, они становятся нашими друзьями. Вот теперь верю по поводу цены. Вот. Доверие здесь едва ли не самое важное. Ввиду того, что действительно много людей, которые, пытаясь заработать, находят рынок недвижимости как единственное лакомое место, назовем уж вещи своими именами, и давай, и хвост и гриву клиента, а там дальше трава не растет. Спасибо большое. Я понял. Следующий вопрос. Служба поддержки 24/7. Это адрес такой? 24/7, да, это адрес, поселок Переделкино, город Анталия. 24/7, да. Почему служба поддержки? Почему? Потому что действительно, продавая что-то своему клиенту, вот мы действительно становимся друзьями. И получается так, ты уже ему продал, ты ему уже выдал ТОПУ, оформил электричество, воду, да, ты уже прошел год-два, но приходя к тебе или звоня тебе, допустим, у него там что-то сломалось даже, он не знает, кому позвонить. Или ему надо купить машину, он не знает, куда поехать. Или у него проблемы с управляющей компанией, он не знает, как это решить. И мы просто не представляем, как можно такому человеку сказать, мы не можем тебе помочь, да, или, слушай, извини, у нас нет времени, да. Это, то есть человек тебе звонит, и ты понимаешь, что ты должен ему помочь. Почему? Потому что не потому, что ты должен ему помочь, а потому что тебе приятно делать и работать именно так. То есть вот почему. То есть вот 24 часа в сутки, 7 дней в неделю, да, в открытое может, в своей... ночное время телефон может быть недоступен, тут но когда действительно человек попадает, звонит нам, оставляет сообщение и так далее, безусловно, мы помогаем. И открытые, это многие наши клиенты, с которыми вы, может быть, познакомитесь в будущем, действительно вам это подтвердят. Спасибо. 6-й пункт на сайте: никаких комиссий с клиентов. Да. Как так? Где да. заработок? Никаких комиссий клиентов, где заработок. Опять же, мы говорим здесь о том, что в чем состоит именно работа профессионального агентства, что она имеет договоры, мы имеем договоры с крупнейшими застройщиками, которые есть здесь, которые платят комиссию нам. Почему? Потому что, назовем так, мы оптовики для них, да, то есть мы продаем десятки, сотни объектов в них, и поэтому имеем определенные скидки от них, которые можно назвать комиссией и нашим заработком. Поэтому никаких дополнительных средств или комиссий с наших клиентов мы не просим и не требуем, соответственно. Ну, это действительно так, потому что очень многие так говорят, а потом, когда проверяется цена, получается заоблачная какая-то цена, с двойной тройной накруткой. Здесь нет. Вот поэтому мы, опять же, говорили об этом пункте, о гарантии лучшей цены. Если речь идет о новом объекте, если речь идет о строительной компании, то есть мы действительно знаем, во-первых, какую скидку мы можем получить для клиента, да, еще из этой скидки, соответственно, какой процент комиссии застройщик платит нам. Почему? Из-за того, что мы работаем с ним годами, соответственно, и не просто продаем что-то, а ведем клиентов, избавляя его от кучи головной боли, в том числе, которую он бы нес самостоятельно. Это один вариант. Когда речь идет, допустим, о вторичной недвижимости немножко другая ситуация. Здесь мы тоже
работаем чисто и открыто, мы говорим, смотрите, вот есть хозяин, да, вот есть владелец недвижимости. Иногда во вторичной недвижимости там немножко другая ситуация, то есть там человек понимает, что он платит чистую, правильную, открытую цену, и тогда он за наши услуги, за поиски, он платит тогда комиссию. Но это касается объектов вторичной недвижимости. Спасибо. Следующий вопрос. Бесплатный обзорный тур. Бесплатный обзорный тур, да. То есть зачастую люди, приезжая сюда, они не знают, конечно, Анталию, потому что здесь нет трансфера, как обычно есть в отель. И поэтому мы предоставляем своим клиентам услугу встречи в аэропорту непосредственно, размещение в наших апартаментах, потому что мы еще и управляем сетью своих собственных апартаментов. Кстати, где вы живете, вот Мель де Палас, у нас в управлении более 150 своих апартаментов, поэтому мы можем предложить своим клиентам возможность бесплатного размещения, пусть человек без всяких обязательств, да. То есть человек приезжает, он покупает, даже если человек ничего не он купил, покупает билет, да, потому что это его показывает серьезность его намерений, трансфер, размещение на определенное количество дней, на 3 дня мы делаем абсолютно бесплатно, да. Так как это все в нашем управлении, то можем предоставить это просто. Человек не должен чувствовать себя обязанным, типа вот я здесь живу, да, вот я должен купить. Нет, ради бога, да, он живет 3 дня бесплатно, купить, не купить, не важно. Где подвох? Сергей, подвоха почему нет? Потому что был бы подвох, если бы это было бы со стороны. Так как это наш жилой, назовем, жилой фонд, которым мы управляем, у нас всегда есть возможность что-то дать человеку, да, то есть тут подвоха нет. Потому что если бы это было маленькое агентство, которое со стороны должно снять ему отель или должно снять апартаменты, это были бы затраты. Это было бы затраты. У нас управление постоянно, постоянно вот именно 150 апартаментами, они у нас всегда есть в наличии. То есть, да, то есть они никогда не заполнены на 100%, может быть только в самый жаркий сезон, поэтому мы можем сделать это. И человека мы говорим, вы можете купить у нас, вы можете не купить у нас, вы можете поездить с другими людьми, выбирайте профессиональную компанию и профессиональный сервис. Спасибо. Так, дальше. 8 пункт. Беспроцентная рассрочка и кредит. Очень важный пункт. Очень важный. Я убедился в этом, потому что то видео, которое я выпустил, первое касаемо недвижимости, собрало огромное количество вопросов именно благодаря вот тому, что мы разговаривали с Игорем на тему процентной кредитной ставки, очень маленькой. Да. Вот, и вот расскажи просто про это. Здесь немножко две разных вещи. Первое, это связано с беспроцентной рассрочкой, и вторая связана непосредственно с кредитом. Если мы говорим о беспроцентной рассрочке, то ее могут предоставить крупные застройщики, которые ведут крупные строительные проекты. И это может быть рассрочка, которая предоставляется до 2 лет, если этот проект находится в стадии застройки. Либо даже законченный проект иногда предоставляется беспроцентная рассрочка до 2 лет, но это могут делать только сильные, надежные, проверенные застройщики, которых, конечно, мы знаем. То, что касается кредита, это если вам понравился объект, у вас не хватает денег, соответственно, не хватает финансов, и там нет такой услуги, как беспроцентная рассрочка. Здесь есть банки, которые выдают кредиты, ипотечные кредиты, в принципе, по нормальным ставкам. Если мы рассмотрим это в евро, то это в районе 6-7% евро. И человек может получить кредит и, соответственно, оплачивать в течение даже 10-15 лет. То есть поэтому вот даже Игорь и Лариса, если не ошибаюсь, они брали кредит, я не помню на сколько, или на 5, или на 7 лет. Вот они уже его выплатили, мы порадуемся этого момента. Да. Но они уже выплатили, но в результате стали владельцем очень хорошей и недвижимости, которую они не смогли купить без этих услуг. То есть все, что связано с кредитами, мы знаем все условия банков, мы помогаем с сбором документов, мы помогаем с общением с банками, и человек уже получает кредит и может купить ту недвижимость, которая ему понравится непосредственно. Вы хорошо помните своих клиентов, оказывается, всю историю. Действительно, они очень радовались тому, что они хотели купить, по-моему, 1+1, а купили даже дуплекс 4+1, именно благодаря тому, что взяли кредит благодаря вам. Поэтому, да, так оно и есть. Все по-правильному, все по-честному. Следующий вопрос, Сережа, если можно, я вам задам по поводу, вот скептично я отношусь к 9 пункту, переубедите меня, пожалуйста.
Бесплатное оформление недвижимости. Ну, как может быть бесплатное оформление недвижимости в фирме, которая занимается недвижимостью? Огромное количество на улице, я вижу табличек, там оформляем то, оформляем это. Ну, здесь в Турции это очень распространено. Это одна из ниш, Да. которая занимает большое количество людей, вот, и зарабатывает. А вы Речь идет о том, что, заработка? может быть, здесь не написано до конца, конечно, речь идет о том, о бесплатном оформлении недвижимости для наших клиентов, которые что-то у нас покупают. Да? То есть человек, покупая у нас, он должен понимать, что та цена, которую он договорился, которая записана у него в договоре купли-продажи, это последняя цена, которую он должен заплатить. И там не будут каких-то скрытых сборов, дополнительных сборов, потом мы не придем к нему, не скажем, слушай, да, а тут мы тебе не сказали, а ты еще нам должен заплатить $1000 за оформление, да, что ж мы будем без толку бегать, да. И то есть вот это очень важно для нас, человек заплатит только налоги государству, официальные сборы, о которых мы обязательно его предупреждаем, ему говорим, что налоги при оформлении будут стоить столько-то. Это то, что ты должен будет заплатить государству. Никаких дополнительных сборов непосредственно агентству «Толеранс» мы не берем с наших клиентов. Спасибо, понял. 10 пункт. Бесплатное подключение электричества и воды. Да, традиционно многие агентства, многие риэлторы, они говорят, я продал тебе недвижимость дальше, либо ты сам подключай воду, электричество, бегай, либо плати нам еще дополнительно. Да? То есть это еще дополнительный способ заработка. Опять же, мы понимаем, что человек выбрал нас, он выбрал надежное профессиональное агентство, он доверился нам, мы, соответственно, проводим эту сделку, у нас есть какой-то заработок по этой сделке, да, и поэтому такие мелочи, как брать с него там еще $100, $200 за подключение воды, электричества, кажется нам сильно мелкими, да, поэтому и мы хотим, чтобы человек полностью уезжая отсюда, он уезжал с готовой недвижимостью, уезжает отсюда, у него будет подключена вода, электричество, и он уже приедет с семьей на отдых, то есть опять это будет предметом счастливого отдыха, а он не будет мучиться, и куда мне поехать, с кем мне поговорить, куда мне заплатить, и не будет чувствовать, что себя как бы кинутым и брошенным без помощи. Поэтому мы действительно делаем это бесплатно. Вопросов нету, все понятно. 11 пункт. Проверка документов. Вот здесь вот большой вопрос. Что имеется в виду? Очень важный пункт, потому что действительно в Турции немножечко система, если честно, она не такая, как это сказать правильно, не такая выстроенная, что ли, как есть, допустим, в России или в других странах, да, и зачастую многие документы действительно, даже сами турки не знают, что, да, многие турки 5 лет назад, они даже не, тут придешь к турку, он продает дом, да, сколько квадратных метров, он говорит, может 150, а может 180, да, то есть, фактически этого не знает, ты придешь у него спросишь, а у тебя есть искан? А что такое искан? Да, он этого тоже не знает, но сейчас это изменилось уже. То есть многие документы, они относились как бы действительно более такие, знаете, как бы более люди более не прошедшие то, что проходили мы в Советском Союзе, да, и они более доверчивые, более такие порядочные, и поэтому они даже не представляют, какие способы, то есть обмана могут существовать или каких-то вещей, да, и поэтому это очень важный пункт, потому что каждый документ мы обязательно проверяем, мы проверяем действительно, может квартира номер 5 это действительно квартира номер 5 или нет, потому что я вам расскажу много историй. Лестничная площадка, человек живет, у него написано квартира номер 5, мы смотрим документы, а в документах вот именно его квартира, она не вот тут вот, а она справа, да, бывают и такие вещи, то есть просто застройщик номер 5 туда повесил, но номер 5 это не там, а это вот это здесь, и люди живут там годами, они про это даже не знают, да? То есть поэтому эти вещи связаны, многие, конечно, этого не проверяют, не знают этого, не проверяют это, зачем лишняя беготня, зачем лишняя головная боль. Мы проверяем, безусловно, все, включая, кому это принадлежит, есть ли там обременение, есть ли там ипотека, есть ли там искан, и действительно ли номер квартиры соответствует номеру квартиры, которую он покупает. То это очень важный пункт для нас, проверка документов. Понял, спасибо. Следующий вопрос, 12 на вашем сайте, юридическая прозрачность. Да, юридическая прозрачность, опять, то есть продавая что-то нашему клиенту или нашему гостю, мы
всегда говорим ему ту ситуацию, которая есть. То есть если у человека, допустим, ему понравилась какая-то квартира, и мы, проверяя документы, понимаем, что там есть ипотека, ну, банковская ипотека или какое-то обременение, и мы говорим ему, смотри, на твоей квартире, которую ты хочешь купить, есть банковское обременение, допустим. Мы ему говорим это юридически чисто и прозрачно. Есть два варианта решения. Ты отказываешься от покупки этой квартиры, или мы решаем этот вопрос с ипотекой. Либо хозяин закрывает эту ипотеку, либо ты можешь купить квартиру с ипотекой, потом, не доплатив сумму хозяину, самому закрыть эту ипотеку. Но продавая что-то человеку, он полностью идет на сделку с открытыми глазами. То есть он знает все о покупаемом объекте недвижимости. Так? И он понимает, что мы будем действовать именно так, так и так. Вот то, что касается юридической прозрачности. Конечно, мы даем ему все документы, копию скана, учредительные документы фирмы, копии документов застройщика, его учредительные документы, ТАПУ на квартиру. То есть весь комплект документов, вот человек уходит у нас с такой вот папочкой, забитой, где не только контракт у него есть, да, а где непосредственно еще и куча всяких документов, которые действительно потом помогают ему чувствовать себя уверенно. Он приезжает и говорит, да, вот это у меня есть, вот это у меня есть, значит все в порядке. Спасибо. 13-й вопрос из 25 пунктов, почему именно Толеранс, а не другая фирма, сейчас будет озвучен. Мы всегда играем на стороне клиента. Что за спорт, позвольте поинтересоваться? Футбол в Турции, это очень популярная игра. Опять это возвращаясь к пунктам, почему люди или наши клиенты становятся нашими друзьями, потому что человек выбрал тебя, допустим, он уже доверился тебе, да, он уже доверился твоему профессионализму и твоему опыту, и ты уже не должен его подвести. То есть больше, чем на стороне застройщика, мы должны и чувствуем себя обязанными играть на стороне клиента. Почему? Ну, застройщики это ваши партнеры. Это наши партнеры, да. Но клиент это наше будущее. Понимаете? Почему? Потому что если мы будем играть на его стороне, если он действительно купит, застройщик говорит, допустим, цена квартиры 120 тысяч евро, а мы знаем, что пару недель назад он продал там квартиру за 110 тысяч евро. У клиента нет шансов знать это, даже если он придет к нему напрямую. Мы знаем это. Мы говорим, стоп, как 120 тысяч евро? Ты же продал ее за 110 тысяч евро. Давай-ка ты нам продай ее тоже за 110 тысяч евро, да? И в результате что? Мы предоставляем лучшую цену для нашего клиента, и это формируем для нас действительно потом дружеские отношения. Играя на стороне клиентов, мы получаем задел на будущее. То есть не однодневная игра, не однодневная увидел, продал, отдам, будь что будет, а задел на будущее, который очень важен для нас. Значит ли это, что в этом дуэте важных партнеров, я имею в виду партнер по строительному бизнесу, который строит, и клиенты, которые вас покупают, важнее клиент? Для нас важнее клиент. Для нас важнее клиент. Конечно, каждое агентство должно защищать две стороны. И если, допустим, клиент потом нарушает свои договоренности, да, то тогда мы, конечно, отставим позицию застройщика, но изначально, с самого начала, предустановка в компьютере, да, она установлена мы держим сторону клиента. Редкий случай вообще, редкий случай. Продолжаете удивлять. Потому что у нас нет необходимости уже бояться, что мы поссоримся с застройщиками, да или нет, потому что у нас имя, у нас репутация, и они тоже понимают, что отношения именно с Толерансом для них очень важны, и поэтому они всегда идут нам навстречу. Ясно. 14 пункт на сайте гласит подтверждение денежных операций. Подтверждение денежных операций. Немножко денежные операции это такая тонкая тема, которая касается того, что возникает много вопросов, когда человек купил недвижимость, как ему перевести деньги, как ему их привести, если это наличные деньги, либо как это снять с кредитной карточкой, либо как это кому-то передать в России, Украине, здесь это снять и заплатить. Да? То есть это именно широкая тема, что мы подтверждаем денежные операции либо при пересылке, либо мы помогаем. У нас была одна клиентка из Украины, с которой мы
ездили здесь, Галина ее звали. Мы снимали, по-моему, $50 тысяч в банкомате. Это для нас была стандартная, рутинная процедура. Потом, когда она получила ТАПУ, она рассказывала, какой это был ужас с ее стороны. Там мы ехали в машине, снимали деньги, она переживала традиционно, как сейчас они куда-то денутся, это убегут с моими деньгами и так далее. Мы этого все даже не замечали, это традиционная рутина для нас. Мы помогали, мы, конечно, ездили, не бросали его, иди снимай, да, делай, что хочешь. Мы снимали деньги, ехали, платили застройщику и так далее. То есть подтверждение денежных операций, именно что по вопросам денежных операций мы можем дать лучшую консультацию, как это правильно сделать, каким образом это сделать. И будем с клиентом до самого конца в ТАПУ с деньгами, он не будет сам с этой сумкой думать, а что же мне с ней делать, соответственно, кому мне это отдать. Вот это, я могу сказать, именно таким ответить на ваш вопрос. Поэтому. Спасибо. Подтверждаю, потому что Игорь и Лариса примерно так мне и сказали, что доверяли деньги и все свои доверенности даже вот, фирме Толеранс, и ничего плохого не случилось, как минимум. А я так понимаю, что только У хорошее. Игоря и Ларисы, если я не ошибаюсь, даже была такая ситуация, у них же был ипотечный кредит, и возникает вопрос, что человек должен платить раз в месяц этот кредит. Платить это из России каждый месяц, определенные затраты на перевод денег. Поэтому они нам оставляли свою кредитную карточку, шифр, соответственно, раз в месяц просили нас снять деньги, положить им на банковский счет, то человек доверял, грубо говоря, кредитную карточку, деньги нам, и мы ложили эти деньги на его счет, предоставляли квитанцию, соответственно, то есть вот еще более расширенный именно ответ на этот вопрос. 15 лет в фирме, 10 лет как произошла сделка, и вы помните каждый аспект, который связан с каждым клиентом. Они все, как наши друзья, действительно мы помним многие аспекты всех наших клиентов, это действительно так. Мне нечего добавить. Следующий пункт, 15-й, конфиденциальность. Да, конфиденциальность очень важный вопрос, потому что покупка недвижимости за границей – это тот шаг, когда человек хочет вложить деньги, как бы разложить яйца в другую корзину, либо сделать это так, чтобы никто не знал об этой покупке соответственно. Поэтому мы держим сторону клиента. Конфиденциальность это касается не только каких-то налогов или государственных органов, это касается в принципе также и каких-то там родственных отношений. Почему? Потому что для нас клиент тот человек, который купил эту недвижимость, соответственно, да. И если он не хочет, чтобы об этом знали государственные там, налоговые органы, либо какие-то его друзья, то его именно слово для нас закон, и мы придерживаемся этого, безусловно. Спасибо большое. Сергей, еще раз спасибо вам большое, что уделили мне время. Я вижу, что у вас рабочий процесс, но если можно еще... Давайте, да. с радостью. Спасибо конечно, большое. Да. 16-й вопрос. Персональный менеджер. Что это такое? Что это Персональный менеджер у нас действительно, что я вас обязательно познакомлю еще с нашими сотрудниками, с нашим офисом. Вы увидите, что у нас тут достаточно много людей. В штате у нас работает, наверное, сейчас более 35 человек. И то есть что это такое? У клиента есть человек, который может быть написать, позвонить и получить ответ. У него сломалось, допустим, холодильник, да. Конечно, из-за нашей загруженности, если он позвонит нам, мы не сразу найдем время, может быть. Но у человека есть непосредственно закрепленный за ним менеджер, который знает, что он может ему позвонить, написать, и менеджер поможет ему с вещами, связанными с бытовыми вопросами. Там поломался телевизор, как сделать то. Вот что имеется в виду именно под этими словами. Понял. Следующий пункт, 17-й, удобная навигация по сайту. Действительно удобная навигация, очень информативный у вас сайт. Расскажите. Спасибо, да, это действительно очень важный вопрос, потому что работая уже 15 лет, мы проходили очень много преобразований. Это был простенький сайт, потом это было сложнее. Потом мы сталкивались с вопросами, люди говорят, а вот где цена, а вот где рассрочка, есть там это или нет. Мы понимали каждый день, что надо добавить, что надо поставить, как это надо отразить. И в результате этого через многие года сложился именно сайт с удобной навигацией, потому что мы ставим себе на место клиента, что мне нужно было бы интересно по этому объекту. Фотографии, планы, видео, если оно есть, описание. И таким образом действительно мы верим, что нам удалось сделать качественный продукт, по которому человек
заходя на наш сайт, он может получить максимальную информацию касаемо объектов, касаемо процедур, касаемо законодательства. И таким образом чувствует себя более уверенно и более обогащенным знаниями, что ли. Поэтому действительно мы надеемся, что нам удалось создать именно такой продукт, такой сайт. Да, я вижу, что с технологиями вы тут на «ты». Мы любим технологии, мы любим технологии. У турков традиционно с этим немножко Есть такое. минус, да, но мы люди еще той закалки, поэтому мы любим технологии, да. Отлично, мы говорим на одном языке. Да. Следующий пункт, 18-й, только лучшие предложения. Вот здесь одни вопросы. Предложения чего, почему они Очень лучшие? просто, на самом деле. Почему лучше? Потому что иначе нет смысла ни для какого агентства недвижимости работать, да? То есть, представляете, это же мы живем в век конкуренции. Это век конкуренции не только с агентством недвижимости, это в любой сфере деятельности. К вам приходит человек, а у него завтра встреча еще с кем-то, а послезавтра встреча еще с кем-то. И в результате он встречается Ну, с люди людьми. еще там где получше, естественно. Однозначно, это нормально. Если бы я покупал что-то за границей, я бы действовал именно так. То есть, когда человек приходит к тебе, во-первых, у него есть мало времени, там 3-4 часа для тебя, и ты должен показать ему лучшие объекты, которые у тебя есть. У тебя их 200-300, но ты же 200-300 их не покажешь. То есть ты должен понять, что человеку нужно, и ты должен показать именно действительно лучшие предложения. Именно для него. Для него, потому что это соответствует его интересам, и это соответствует нашим интересам. Потому что если ты не покажешь ему лучшие предложения, их покажет кто-то другой, или каким-то образом человек его сам найдет. И поэтому действительно профессиональное агентство должно показать лучшие предложения, которые... У нас какой принцип? Показать клиенту то, что ты купил бы сам. Вот действуя согласно этому принципу, мы почти никогда не ошибаемся, можно сказать. Потому что действительно мы понимаем, человек покупает это для аренды или для ПМЖ, или для чего-то еще, и мы понимаем, что вот этот объект по ПМЖ не подходит, а вот этот объект, допустим, для аренды идеально. И вот мы даем совет согласно тому, что мы сделали бы сами непосредственно. Теперь понял, спасибо. Следующий пункт. Четкие алгоритмы и бизнес-процессы. Да, четкие алгоритмы и бизнес-процессы связаны с тем, что человек, попадая действительно в хорошую настроенную систему, в надежный дружеский коллектив, все очень настроено, понимаете, того человека, который заберет его из отеля, который приведет его, который покажет ему объекты, который сделает договор, который подключит воду, электричество. Это все разные люди, но у каждого из них своя зона ответственности. Так у каждого из них своя зона ответственности, все делают свою работу наиболее профессиональным образом. И поэтому все эти четкие алгоритмы работают, как бы, не давая сбоя, называй это так. То есть человек, что нужно ему? Показать объекты, заключить договор, подключить воду, электричество, дать доверенность, там, купить то и то. Есть определенные сотрудники, определенные люди, которые занимаются каждым этим аспектом. Потому что если ты не можешь сделать все, иначе ты разорешься, это не будет качественно. Когда есть штат, когда есть сотрудники, которые каждый отвечает за свою работу, тогда и удается создать правильный бизнес-процесс, который прежде всего удобен клиенту и не менее важен для тебя, потому что ты тогда можешь спокойно работать, а не суетясь, не понимая, что происходит, бегать и стараться закрывать какие-то дыры. Вот поэтому эти бизнес-процессы мы надеемся и верим, что они действительно налажены у нас за вот сколько лет работы. Понял. Следующий пункт у вас на сайте, это называется оперативное проведение сделки. Здесь у меня возникает такая картина, вот как давай, быстрее, сейчас клиент уезжает, быстрее, давай деньги, потом ты заплатил, раз, а там только одни стены и крыши нет, разводняк, какой-то. В чем тут, что вы имели в виду? Расшифруйте, пожалуйста. Проведение сделки. Оперативно, это опять, что такое оперативно, это, наверное, касается к предыдущему пункту. Оперативно он позвонил, ему тут же ответили через 10-15 минут, а не через 2-3 дня. Да? Ответили, потому что есть человек, сотрудник, который занимается этим непосредственно. Да? Окей, ему ответили, его сразу на следующий день или тут же забрали и показали, потому что есть человек, который этим занимается. Потом он приехал сюда, здесь есть мы, которые можем выслушать его, понять лучший совет, который надо ему дать. И вот опять все оперативно. Есть человек, который покажет ему объекты, есть человек, который подключит опять же воду, электричество. То есть оперативность, она связана с тем, что
создана система и алгоритм быстрого, но профессионального решения вопросов. Вот почему это называется оперативно. То есть так, и это работает как часы, потому что у каждого своя зона ответственности, и каждый человек знает, именно делает то, что непосредственно находится в его зоне ответственности. Но ни в коем случае это не касается того, так, давай продаем, а там проверили документы, не проверили. У нас был случай буквально 2 дня назад, продавец американец продает свою квартиру, покупатели турки, они приезжают, им нравится эта квартира, но на квартире ипотека. То есть продавцу надо уезжать. Он живет в Стамбуле, американец. Покупателю надо уезжать. Она живет в Германии. Да? Многие бы сказали, так, давай покупать, действовать, там что-то делать, давай быстро. Цель какая? Заработать деньги быстрее. У нас цель абсолютно в этом не состоит, потому что у нас есть клиенты, у нас есть средства заработка. Мы говорим так, смотрите, здесь есть ипотека. 2 пути. Либо вы покупаете таким образом. Видим, что человек не понимает, что так можно на самом деле в Турции. Можно сделать это и безопасно с профессиональным агентством. Но он не понимает, он боится. Я бы тоже боялся. Я поехал сейчас в Америку и что-то с ипотекой покупал. Да, никогда в жизни. Да? Тогда ты говоришь ему, окей, дай нам неделю. Хозяин старый закроет эту ипотеку. Да? В данном случае, допустим, долг был очень небольшой, приезжай через неделю или оставляя доверенность кому-то, эта женщина оставила доверенность, уехала в Германию, этот американец оставил доверенность, то есть сейчас проходит неделя, буквально мы контролируем этот процесс, и как только ипотека будет снята, по этой доверенности мы решаем все эти вещи. То есть, что происходит? Мы ждем неделю, да. Многие не могут этого ждать, потому что им надо быстрее заработать, быстрее там в карман что-то положить. Нет, мы можем себе позволить ждать неделю, ждать 10 дней, но сделать сделку качественно, так, чтобы покупатель сказал, да, я вот безопасно, вот для меня комфортно. Вот это очень важно для нас. Дополнительные какие-то деньги вы за это берете? Вот, ну, сделана хорошая опция для клиента, Да. задействованы были люди с вашей стороны, ваши работники. О какой сумме Вы знаете, говорили, дополнительно мы можно? ничего не берем. Дополнительно мы Как ничего вообще? не берем. Нет, ну, допустим, эту же сделку проводили мы. То есть, допустим, там есть определенная комиссия, которую мы зарабатываем. И вот все И туда, вот все туда в это? входит, да. Ага. Речь о дополнительном идет со стороны. Иногда человек обращается к нам со стороны. Он приходит и говорит, я нашел сам вот эту квартиру, да. Вот все меня там устраивает, но мне только надо проведение сделки. То есть мы его не знаем, в первый раз его видим. Тогда мы говорим, окей, это стоит определенных денег, да. Мы полностью готовы взяться за твою сделку, проверить документы, заключить договор, довести тебя до такого, ты нам поплатишь только согласованную сумму за услуги. Есть и такой сервис у нас, но это касается тех, кто выбирает что-то сам, ему нужна надежная компания, которая может это надежно завершить и предоставить все документы и оформить недвижимость непосредственно беспроблемным образом. Следующий пункт – обустройство и ремонт. Обустройство и ремонт. Сложная вещь в Анталии. Те, кто сталкивался с ремонтом в Анталии, поймут, о чем я говорю. Допустим, здесь человек приезжает, многие квартиры, все квартиры продаются здесь с отделкой. Это не как в России, например, или в Украине. То есть человек покупает квартиру, он покупает уже с отделкой, зачастую ему ремонт не нужен. Но покупая что-то во вторичном жилье, либо покупая какую-то, наоборот, очень хорошую высококлассную виллу, человек что-то хочет сделать это непосредственно под себя. Он не знает, какие мастера хорошие, какие фирмы хорошие, кому обратиться. И тогда мы, согласовывая с ним, конечно же, определенную стоимость услуг, которые он должен будет нам заплатить, все честно открыто, мы говорим, мы можем сделать тебе ремонт, соответственно. Или, если ему нужен только свет, мы говорим, вот телефончик, или мы тебе звоним, приходит мастер, и мы не берем никаких дополнительных денег, мастер делает ему там покраску или какие-то другие работы. Потому что мы знаем хороших мастеров, и мы можем посоветовать им нашим клиентам. То есть зачастую также еще одним аспектом является то, что мы делаем ремонт с нуля, человек покупает старую квартиру, и мы делаем полностью евроремонт там. Для этого нужно знать мастеров, для этого нужно знать команды. Это не так просто, как может показаться, потому что, поверьте мне, в Москве или там в России, на Украине, в Киеве
это гораздо проще. Здесь с мастерами немножко сложнее. Гораздо сложнее. Мы смеемся, я спрашиваю, слушай, а турки хорошие строители? Мы говорим, все хорошие турки уехали строить за границу. Да? И хороших здесь надо действительно находить. Игорь и Нина именно таким образом себе отделали квартиру с помощью толеранса. Это я точно помню, потому что они мне рассказывали с упоением, глаза горят, что вот мы вот так вот сидели по телефону, созвались, выбирали цвет чуть ли не обоев. Да. Короче, мне тоже показалась очень крутая опция. Спасибо, Сергей. Следующий вопрос, если можно. Сдача в аренду и управление недвижимостью. Очень важный вопрос, который интересует многих в последнее время на самом деле, потому что сектор аренды меняется постоянно. Мы начинали заниматься этим 5-6 лет назад из-под палки, назовем так. Наши многие клиенты приходили и говорили, вот я купил квартиру, купил виллу, да, теперь хочу это сдавать. Вот все это делают в Испании, почему это не делают в Турции? Мы говорим, отстаньте от нас, нам ничего не надо, да. А потом их становилось все больше, больше и больше. И мы поняли, что это необходимая опция, которая нужна нашим клиентам в том числе. И 5-6 лет назад мы начали этим заниматься. У нас были лучшие виллы, лучшие квартиры в управлении. И сейчас это уже переросло в свой новый сегмент, сегмент именно аренды, который мы делаем профессиональным образом. И можем гарантировать своим клиентам доход. То есть купив квартиру у нас в тех комплексах, в которых мы управляем, мы можем гарантировать, что мы будем оплачивать все расходы, связанные с этой квартирой, и предоставлять гарантированный доход. Многие скажут это на словах здесь, но поверьте, есть очень мало фирм, я бы сказал, что я знаю только одну, может быть, да, кроме нас, которые обладают лицензиями на сдачу квартир. То есть многие делают это нелегально сейчас, неофициально. К сожалению, мы сталкиваемся в последнее время с тем, что люди получают крупные штрафы, потому что полиция следит за этим очень серьезно, налоговая инспекция. Поэтому, делая это все официально, обладая всеми необходимыми разрешениями и документами, и всеми необходимыми шифрами, связанными с системой полиции, мы можем делать это действительно профессиональным, надежным и официальным образом. Это очень важно, поэтому действительно обратите на это внимание, когда вы хотите купить что-то для сдачи в аренду в Турции. Действительно очень важный аспект, который требует профессионального подхода. Я одну ремарочку сделаю, с вашего позволения. Хочу подтвердить всю значимость этого вопроса, потому что у меня знакомый сдавал, даже не сдавал, а предоставил квартиру своим родственникам, и на него соседи нажаловались. На каждое заявление полиция обязана отреагировать. Они приехали, запротоколировали, и потом человек, владелец квартиры, несмотря на то, что его родственники отдыхали, вот, чуть ли не получил серьезные проблемы не только в виде штрафа до 10 тысяч лир, 10 тысяч лир, да, а еще чуть ли не депорт. То есть ему закрывают вид на жительство, если он вот так вот не в соответствии с турецким законодательством делает все. То есть очень серьезный вопрос. Вот на нашей памяти до депортов не доходило, конечно, но однозначно у нас были даже более интересные случаи, когда человек ставит свою виллу на какие-то популярные ресурсы по аренде, которые известны не только, конечно, клиентам, а и налоговой инспекции и полиции, допустим, на те же серверы Airbnb и так далее. Соответствующие органы не проверяют просто, да, они видят объект, да, он находится в Анталии или в Кемере, видят контактный телефон, соответственно, человека там, и это уже для них достаточно, то есть они приходят, выписывают ему штраф, он говорит, я еще ничего не сдал, говорит, ты пытался это сделать, ты уже действовал в нарушение закона, вот видишь, твое объявление, да? Ты уже, пожалуйста, возьми. Я еще даже ничего не знал, а люди заплатили крупные штрафы. Ого. Вот это было на самом деле, поэтому действительно это требует профессионального участия, и действительно это могут быть действовать только те фирмы, у которых есть эти лицензии. Ну вот кроме фирмы Толеранс, действительно потому что это мы не просто это получали, поверьте, да, то есть больше не знаю людей, которые бы обладали этими лицензиями и разрешением. Спасибо, очень ценная информация. Следующий вопрос. Присмотр за недвижимостью. Что это имеется в виду? Потому что недвижимость, она есть, она не убежит. Что это? Зачем ее привязывать? Да. Присмотр за недвижимостью, на самом деле, это также
тот сервис, который связан, называется у нас сервис-пакет. Человек, покупая недвижимость, он уезжает, зачастую его нет в зимнее время. А зимнее время в Анталии, оно наиболее дождливое. Здесь вы знаете, что субтропический климат это что? У вас может быть 2-3 дня идти дождь, это может быть ветер, это может быть какой-то, ну не ураган, сильный ветер. И в результате там может быть, если засорилась балкон, может затопить квартиру, либо вода попасть через окно, человек не там, он не здесь. Он приезжает через 6 месяцев, а там уже ничего нельзя сделать. Поэтому у нас есть такой сервис, что мы можем договориться с человеком о нем и проверять его квартиру, допустим, раз в месяц. Если там какие-то проблемы, и может быть, экстренное реагирование. Да, реагирование, то есть мы сообщаем ему об этом. Поверьте, в результате таких вещей за многие года работы мы находили серьезные проблемы. Приходишь иногда, а у человека там, допустим, отключился электричество, сломался холодильник, а он уже там не то что плесенью, там уже начали монстры вылазить из него, как бы, да, представьте, холодильник полный продуктов, который 2 месяца не работал, сломалось электричество и там нет ничего. То есть фактически это также важный момент, который мы помогаем делать нашим клиентам. 100% очень важный. Я, столкнувшись буквально-таки с Игорем и Ларисой на тему ремонтов, мы начали дискуссировать, это есть, кстати, у меня на видео, они сказали, что их недавно затопило, и все та же фирма Толеранс помогла ввиду того, что они заранее, то есть заранее их застраховали, страховка сработала, да. И полностью все сделали буквально за считанные дни. Поэтому вот на 100% я верю вашим словам, у них так оно и была есть. ситуация, у них это было действительно, там была не застрахована, многие люди, которым нужна страховка, обращаются к нам, мы с этим помогаем. И мы просто общались, они же тоже не могут общаться. Мы общались со страховой компанией, решали вопросы выплатов, мастеров и так далее. И вот действительно они это все сделали. Это опять связано с тем, что человек, он доверил себя тебе, то есть он в незнакомой стране, он приехал, он не знает, что и как, да. Вот как ты можешь сказать, я это не делаю, да, извини, да. Нет, ты же не можешь все так говорят здесь. Все так говорят, потому что у них на это нет времени, потому что им лучше побегать за новыми клиентами, получить, попытаться заработать больше и так далее, да. Поэтому или не хватает штата, чтобы сделать это профессионально. У нас такой проблемы нет. Следующий пункт – работа с банками. Работа с банками. Работа с банками – это также очень важный вопрос, потому что многие клиенты, покупая недвижимость, они хотят перевести часть средств сюда за оплату недвижимости для получения ТАПУ. Они хотят открыть счет для отдачи автоматической оплаты на воду, на электричество. То есть им нужно открыть счет. Как открыть счет? То есть они не знают. То есть как получить налоговый номер? Этого еще недостаточно, то есть нужно предоставить какой-то адрес, либо перевести прописку, да? То есть с этим мы тоже помогаем. Мы помогаем человеку получить налоговый номер, получить его правильным образом, предоставить адрес для открытия счета в банке, предоставить доступ в онлайн-кабинет, в интернет-кабинет, то есть мы даем своего сотрудника, то есть чтобы человек мог открыть счет на свое имя, чтобы человек мог непосредственно решать все бытовые вопросы, в том числе с банком. Поэтому мы помогаем, мы понимаем, что мы живем в том мире, где без банков, без банковских услуг никуда. И это важная часть жизни любого человека, с которой мы с удовольствием помогаем нашим клиентам. И крайний пункт, 25 на вашем сайте, там задекларирована помощь в бизнесе. То есть поддержка бизнеса. Вот так гласит ваш 25-й пункт. Что это имеется в виду? Что это имеется в виду? Это очень важный пункт на самом деле, поддержка бизнеса. Почему? Потому что многие люди приезжают сюда, начинают с маленького, они покупают квартиру, либо виллу. Им нравится здесь, слушай, интересная страна, да, мне здесь хорошо. И думают о постоянном переезде сюда, на ПМЖ. Но переезжая сюда на ПМЖ, человек должен обладать каким-то бизнесом или работой, которая приносила бы ему доход. И поэтому многие люди советуются с нами непосредственно, какой ветку бизнеса выбрать, чем можно заняться в Анталии, либо в Турции. Да? И мы действительно стараемся максимально профессионально это посоветовать ему. К сожалению, мы не очень успешны в этом моменте. Не успешны почему? Потому что в Турции мы всегда говорим людям правду. Да? Мы говорим, если ты купишь этот магазин или ты вложишь деньги в этот бизнес, ты получишь вот столько денег. Да? Говоря людям правду,
к сожалению, мы сразу отсекаем более половины клиентов, потому что людям многим нравится услышать розовую мечту. Да? Когда он приходит в толеранс, и толеранс говорит ему, ты заработаешь вот за это помещение 5000 лир, а он говорит, слушай, а мне же там вот сказали вот через дорогу, что я вот куплю там, но заработаю 10 000 лир. И они, понимаете, доверяясь все-таки, да, они идут зачастую, пользуясь непроверенной информацией, совершают сделку, приходят к нам через год, через два и говорят, слушай, ну ты был прав, я вот это купил, а вот не могу сдать вообще в аренду, да, или вот я это купил, бизнес, у нас есть очень много наших соотечественников, которые занимаются бизнесом, а вот тут и тут и тут меня прижали, меня там партнеры мои подвели, да, и сделали так. Почему? Потому что турки, обладая очень многими достоинствами, но они торговая нация с тысячелетий, с Византийской империей, понимаете? И поэтому у них определенный стиль ведения бизнеса, где считается, что, ну, рассказав, может быть, немножко, не то что неправду, как бы приукрасив, это не так страшно, понимаете, да? То есть это нормально, это можно, да? У нас это нельзя, потому что ты должен отвечать за свои слова потом. Поэтому многие клиенты, приходя, слушая правдивую информацию, половина она сразу уходит куда-то на другое место. Но та, которая остается с нами, работает с нами долгие годы. Вот сейчас, пока вы говорили, прошла аналогия, что когда у нас там, на каких-то, скажем так, полукриминальных переговорах говорят, а ты отвечаешь за свой базар? Да. Здесь несколько меняется смысл, потому что само понятие базар, слово базар, придумано в Турции. Поэтому они могут себе позволить все, потому что они это придумали. Они это придумали, а мы знаем, это Стамбул, понимаете, это Стамбул, это Турция, это базар, да, то есть они действительно, у них это в крови, понимаете, в крови. И они торговые люди, торговая это надо принимать. Это надо принимать, и надо действовать любым бизнесменам или покупателям согласно этим данным, которые есть у этого прекрасного народа на самом деле и прекрасной страны. Спасибо большое, Сергей. Вы ответили на те 25 пунктов, которые я тут подготовил, чтобы я у вас... Я не знал, что их так много, на самом деле. Да, но вы с достоинством ответили. Огромное спасибо от меня и от зрителей. Вот. И следующий вопрос перетекает уже не касательно тех пунктов, которые задекларированы на сайте. Вот почему именно Турция? Почему вы оказались здесь, не турок? Работаете в Турции успешно. Вот расскажите про это, про ваше местохождение здесь. Интересный вопрос. Интересный вопрос, действительно, потому что я приехал в Турцию вот уже почти 15 лет назад. Переезд был связан с личными причинами, то есть семейными причинами. Непосредственно тогда я познакомился со своей будущей женой, которая турчанка, очень редкий момент на самом деле. Редкий момент. Когда мне все говорят, это редкий момент, я говорю, вы считаете, что в Турции нет красивых, умных девушек? Все говорят, нет, мы не хотели этого сказать и так далее. Но на самом деле это было так, мы просто познакомились с моей будущей женой 15 лет назад. Познакомились не в Турции, за границей, и стоял вопрос, где жить, куда ехать. У меня тогда, я сам по образованию инженер-строитель, у меня тогда, я из Украины, у меня была работа, я тащил ее, звал ее к себе, но не уговорил, решили начать здесь, и я вижу, что она была права, то есть, значит, через 15 лет я вижу, что, конечно, все-таки женщин надо слушаться, да? Как бы прислушиваться к их советам. То есть вот так я оказался здесь. И вот, конечно, это было непросто. Переезд меняет полностью свою жизнь, меняет полностью учить язык, турецкий язык. То есть он вообще не имеет никакого отношения ни к русскому, ни к английскому, который ты знал. Это абсолютно другая группа языков. То есть начинать все с нуля, работать в туризме, работать там с самых нижних позиций, связанные там с туризмом, трансфермен, гид и так далее. Но с каждым днем ты узнаешь эту страну, с каждым днем ты учишь язык, с каждым днем ты понимаешь, что ты можешь сделать. И то есть эта страна дает тебе возможность реализовать себя, что мы и пытаемся сделать. Это очень мотивирует, потому что я знаю, много людей приезжают сюда, смотрят и думают, а как бы я мог здесь устроиться? Не просто, но видите, можно. Можно, на самом деле можно. Действительно хочу сказать маленький момент. У нас
За 15 лет было очень-очень много клиентов, очень. Это были клиенты от, грубо говоря, миллионеров, которые приезжали сюда делать бизнес, строили здесь кварталы. И до клиента, до девочки, которая собирала там последние деньги, 30 там, тысяч евро, да, на то, чтобы купить квартиру, приехать сюда и начать рисовать то, что ей хотелось. То есть абсолютно разные люди, абсолютно разные требования от жизни, вообще никак не соприкасаемые, но они все оставались в Турции. То есть это показывает о том, что всем им таким разным, на самом деле, им комфортно и хорошо в Турции, потому что все они остались, я их всех знаю здесь, все они живут, и все они действительно довольны, что оказались в этой стране и жизни. То есть Турция дает возможность найти себя людям разных профессий, категорий, интересов, и человек чувствует себя действительно комфортно в этой стране. Это не Европа, здесь действительно, здесь иностранец чувствует себя как гость, то есть культура, именно традиционная турецкая культура, она относится к иностранцу как к гостю на востоке. То есть гость на востоке — это очень такая высокая вещь. То есть самая лучшие вещи должны быть предоставлены гостю. А если взять, допустим, рассмотреть Европу, то иностранец — это все-таки чужак. Вы будете чувствовать всегда чужаком там. А вы сейчас себя чувствуете как гость? Никогда, нет. Вы уже, ну, конечно, это уже не гости, вы уже здесь местные жители и так далее, но всегда турки отнесутся к иностранцу как к гостю, а не как к чужаку. То есть две большие разницы, понимаете? То есть они дадут ему лучшее, они помогут ему, вот наверняка вы сами обращали внимание, да, я понимаю, пытаясь что-то на базаре, либо где-то сделать, они мне просто интересно. вам, даже они не знают, как помочь, но все равно они хотят вам помочь, понимаете, да? Да, вот 100%. Именно так оно и есть. Я чувствую, как предрасположены они ко мне, как к иностранцу пытаются помочь. Мне просто интересно, по прошествии 15 лет, и то, что вы великолепно владеете языком, и жена у вас турчанка, вы сейчас здесь чувствуете себя как гость или как уже местный житель? Нет, Вы конечно, так как все-таки у меня здесь семья, у меня здесь дети, и это 15 лет, я уже чувствую себя, ну, это часть моей родины, то есть это моя вторая родина, то есть, безусловно, я уже не чувствую себя как гость, это уже моя страна в чем-то, то есть, безусловно, родина и связи, и остается, но Турция стала второй родиной, потому что действительно она дает тебе возможность чувствовать себя абсолютно комфортно в жизни, в работе и во всем. Спасибо. Ну, я и так занял у вас очень много времени, мне уже неудобно. Я еще возьму на себя наглость попросить рассказать про вашу команду, про ваш коллектив, про ваших коллег, про вашего партнера Йылдырыма. Я слышал, еще в Суе вы упоминали Владимира. Владимир, да. Вот если можно. Обязательно, потому что действительно толеранс это ни в коем случае не только один человек, не Сергей Волченков, не Владимир, то есть это команда. То есть только имея эту команду можно чего-то достичь. И мы именно стараемся набирать тех людей, которые станут частью этой команды. Безусловно, и успехами именно фирма Толеранс обязана именно той команде, которая у нас есть, моему партнеру и основателю непосредственно фирмы Толеранс, это господину Йылдырыму Өздену, Владимиру, нашему партнеру. Я с удовольствием познакомлю вас с ними и покажу. Да, очень буду признателен, спасибо. Да. Тогда небольшой перерывчик, мы попьем чай, соберем технические игрушки и пойдем смотреть. Можем, да? Давайте назад, я покажу вам наш офис. Это наша комната для переговоров, где в основном совершаются сделки, где проходят все переговоры о объекте, о его цене и обо всех условиях. Ну, уютненько, красивенько, со вкусом. Чтобы человек чувствовал себя комфортно. И давайте я покажу вам наш... Гранат, ничего себе. Да, сейчас, кстати, сезон гранатов. Сейчас гранаты растут прямо на улице. Если обратить внимание, видите, это не репродукция, это действительно картина, написанная маслом. Это писала очень наш старый клиент, девочка, которая я вам рассказывал, которая приехала сюда и сказала: я хочу жить в Турции на последние деньги, купила квартиру и я хочу рисовать. То есть поменяла полностью свою жизнь. Посмотрите, какие прекрасные картины она сделала, и вот она подарила это нам. И вот еще одна картина тоже. Можете видеть, павлин замечательно сделана. Павлин, какой красивый. Рисовала именно она. И мы ее немножко в этом поддерживаем. Давайте я покажу вам наш офис. Очень хотелось посмотреть на ваш офис, на коллектив, про который уже столько говорили. И в
коем случае не один человек, это действительно команда, которая у нас есть. Вот здесь находится наш офис главный, где мы непосредственно работаем. Я хочу вас познакомить с господином Йоздарем. Это мой партнер и основатель фирмы «Толеранс», который основал эту фирму непосредственно 15 лет назад, и с которым мы вместе уже более 12 лет. Вот Елена, которая отвечает за наш русский рынок, клиенты, которые вы видите здесь, бухгалтерия, Софья, очень наш старый сотрудник, который отвечает за вещи, связанные с Да, клиентом. много у вас здесь Да, народу. здесь достаточно много народу, много людей непосредственно. Это вот Ширина Мераба, Мераба. наш финансовый специалист, который отвечает за финансовые аспекты. Это Эмир, я познакомлю вас с Эмир. Он может говорить, наш иранский сотрудник, который говорит на фарси непосредственно. Роман, который Да, привет, Ром. отвечает за развитие нашего YouTube-канала. Вы знаете, что YouTube это очень важно. Да, очень важно. Но непосредственно в это время Исмаил отвечает за Мераба. аренду Лунара. Лара, здравствуйте, Лара, здравствуйте. Лунара и Владимир. Я говорил вам о Владимире именно. Здравствуйте, Владимир, Который мы здравствуйте. уже более 6-7 лет вместе, который был наш директором нашего московского офиса, и вот он также партнер. То есть та команда, о которой я вам говорил, это непосредственно вот все эти люди. То есть это не кто-то один, а вот вся эта команда, которая формирует вот этот вот синтез. А чем Владимир занимается, если не секрет? Чем Владимир занимается? Занимается Много. арендой. Мы сдаем в аренду краткосрочные наши апартаменты. Представляем возможность краткосрочного отдыха для наших клиентов. То есть руководитель департамента аренды и бэкграунд, то есть все, что связано с сайтом, все, что связано с техническими вещами. То есть Владимир, Так это ему надо сказать, что отличный сайт, очень информативный, удобный, эргономичный. Специально для вас. Спасибо, спасибо. Вот, да, вот у нас есть замечательная Ага. терраса, я покажу вам террасу. Видите, где вы можете выпить чашку чая и Ух полюбоваться этим ты! прекрасным солнцем. Ух Видите, у нас ты! Вот октябрь, это Вы да! вышли, и у вас сразу другое настроение. Вот там море, вот здесь все магазины, район Коньялты. Вот так мы живем и работаем. Я надеюсь, Да. вам понравилось. Да, мне действительно очень понравилось, очень информативно получилось. Я скажу честно, я долго искал, где же мне черпать информацию про недвижимость, для того, чтобы рассказывать людям, которые меня спрашивают. Пока это делаю в виде хобби, и вот не знал, как найти поток информации правдивый, чтобы доносить своим друзьям, коллегам, просто незнакомым людям, которые стали моими друзьями. И вот благодаря вашей фирме я смело могу сказать, что я нашел хороший информационный канал, и я думаю, что то, что увидели наши зрители, это будет, очень надеюсь, полезно, потому что именно этого я и пытаюсь достичь. Спасибо большое. Очень рады. Я тоже следил за вашим проектом. Действительно, вы сделали очень хороший информативный канал. То, что касается, если вам нужен будет наш совет, либо наша помощь, то, что касается именно недвижимости, аренды, продажи, процедур, всего, пожалуйста, обращайтесь к нам. Мы рады будем сделать, поделиться своей информацией, может быть, сделать какие-то совместные. Я вас ловлю тогда интервью, на слове. Я не знаю. Очень. Нам будет приятно. Нам будет приятно, Мне на самом будет деле. очень это необходимо. Тем более, раз вы это сами сказали, я с удовольствием воспользуюсь вашим приглашением к совместной работе по направлению недвижимости. Я со своей стороны обязуюсь говорить честную информацию. Мне будет предоставляться, если информация от вас, то я ее буду доносить зрителям. И это будет, думаю, полезно всем нам, чтобы была информация правдивая и четкая. Да, мы рады будем предоставить действительно правдивую информацию. Для чего? Потому что мы дорожим своей работой. Нам хочется, чтобы те люди, которые приезжали в Анталию, они действительно не испытывали проблем, и они действительно наслаждались этим великолепным городом, этой великолепной страной. Поэтому всегда, пожалуйста, все, что в наших руках, мы Отлично. сделаем. Сам не ожидал, что так у нас повернется разговор. Ну, значит, тогда скоро ждите правдивую информацию из первых источников, потому что очень много меняется в законодательной базе
Турции законов очень быстро это меняется. Я просто не успевал следить, и поэтому вообще фактически у себя на канале и вообще не затрагивал эту тему. А вижу, что очень нужно. Спасибо вам большое. Дайте я вот это, смотрите, чтобы это было по-настоящему. Да, по-настоящему. Да, Более спасибо мы большое. рады будем помочь, насколько это Спасибо большое. Ну и до скорых встреч тогда. возможно. Скоро встреч. Спасибо еще раз. Всего хорошего. До До свидания. свидания. До свидания. Emre Bey, teşekkürler. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Hayırlısı olsun inşallah. Haftaya uğrayacağım. İnşallah. Onu bir detaylı konuşalım, tamam mı? Tamam. İnşallah bir şey olur. Очень живо прошло. Мне понравилось. Спасибо большое. Да, приятно. Чай даже остыл. Но так мы увлеклись. Да, болтали мы не на шутку. Ну, вот все то, что мы говорили, интересно. Ну, потому что мы когда-то это писали, эти пункты, да, но я их уже не помню. Но писали так, как пишешь это от чистого сердца, то когда они возникают снова перед тобой, ты просто отвечаешь то, что ты знаешь. И не надо выдумывать ничего и придумывать что-то дополнительное. Ну, сейчас еще посмотрим, как ваши коллеги работают, пока вы прохлаждаетесь. Тут уже смотря, чем мы занимаемся, что здесь происходит. Очень вкусный чай. Да, турецкий чай. Отлично.